Видеообзор на чайник Рид. Чайник целый. Вот пентрейшн нигде нету. Воду держит, нигде не протекает. Вот, чайник новый, использованный. До этого момента был. Так. Сильно загорелся. Сейчас пойдет нагрев. Кнопка также работает, откидывается. Пошел нагрев. Пузырьки вон снизу. Ну, видно, то есть все это. В комплекте у чайника еще коробка идет.
Ну, в общем-то, все практически закипел. Все четко.